Премьера видео из флочки Дары, называется Маслом. Ну, я скажу тебе, а, обалдела. Дорого, красиво, голливуд, полный. Э, Видно, Манхэттен, Хайвей. И ты такая гарная, ротечная, но и с человеком обнимаешься, здесь тому лифте. Но при этом только показаны эмоции хочу заметить. Потому что, смотри, нет э, никаких красивых нарядов, э, нет никакого, в принципе, яркого макияжа, нет э, портретных каких-то да, кадров. На самом деле, хотели показать нас э, вот, эмоции. Поэтому и был, был выбран Владимир как режиссер, потому что он столько показал эту картинку, как мы хотели это сделать. Ну, э, Володимир Шкляревский, это мужчина, который снимает липы для света лобода, и 40 градусов как раз там дается хлопец, падает под лицо, это его работа. Э, я вижу, что удар делается действительно на эмоции, там пристрасть, любовь, ты то сорочку притесла до себя, то с ним там в лифте так палку целуешься, а ты, мужчина, не ревнуешь, это так за актером в кадре? Ну, на самом деле, ревновал, конечно. <laughs> я тут все <laughs> поясню. <это> ну, <поясила. laughs> ну э, вы знаете, всегда мужчина должен быть готов, когда женщина идет, да, на какие-то там вот я ему говорю, я иду снимать клип. Конечно же, он понимает, что какие-то будут актерские моменты. Но там не показано ни больше, ни меньше. Это все было сделано так, как, в принципе, это чувствовал. Как режиссер говорил, понятно, что мужчина мой, он умный, он, понятно, он даже не отреагировал особо не ревностью, все было хорошо. Ну скажи, картина маслом, каких художников ты любишь? Я бы тобой, Катю, любила картину. Uh, наверное, Репин, да, uh, приплыли. <laughs> Можно <laughs> сопоставить. Я бы сказала точно, приплыли. <laughs> приплыли, да. На самом деле у меня просто в, в семье есть один художник, это моя родная сестра. Она уже занимается uh, больше как бы этой атмосферой, я уже занимаюсь, пою. Поэтому у <laughs> нас <laughs> По <-моему>, разделяется. <laughs> да. Ну, дякую тебе, дякую за премьеру. Уважаем тебе успех. Это была Дара в Гутен Морган, а ты залишайся с нами. будет много интересного. Я бы сказала, картина маслом.